Всем привет! Едем на эвакуацию. В районе Терзьяна Шевра Нива порвалась. Мост порвало, там что-то тяги порвало. Время сколько у нас? Время 7. Стартует. Подъезжаем к Терзьяну. Сейчас нас будет где-то ждать водитель машину. По лесу час шел. Стоит, нас встречает. Тут жесткий въезд на мост. Обожаю. Не на тракторах. Сейчас бы нам не прозевать встречающего. Что, мы приехали? Мы приехали. Нива сидит. Возьми фонарь, покажи. У Нивы что там? А как? А что такое? Не знаю, что произошло. Там что-то с мостом. Здесь лужа. Блядь. Что там? Как оно выглядит? Ага, у тебя есть что-нибудь? Крючки эти, как шаглы железные, как хуйня, ничего такого нет. Баллоник ездит везде. Серый, да, не вырубай себе. Да, не вырубай. Я тебе рацию дам. Ага. Будешь кричать, если вдруг что-то. Хорошо. Это я неопытный ездок на всяких. Тебе важно просто взять. У меня было желание. Блядь, ну и контроль, конечно. Ладно. Что, я сажусь? Да. Поехали. Черепы или где? Мы на ровную Чинить хотя на бы ровную, вытащим да. ее. Ты посмотри там, блядь, что происходит. Прыгаем, мы до сути. Эдик, кто там, дайте я посмотрю. А снимать. Короче, надо оценить обстановку. Да, да. На ровном как бы не касается, но на вопросах, где на левую сторону нагрузка. А, ну ее нету. А вот это. Посмотри. Задняя тоже погнута. А, ну она отломалась, да. Охуеть, блядь. Поэтому колесо и отошло, наверное. Да, так, ладно, а коврик.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of Тянем потихонечку. Нива не сопротивляется. Вроде все хорошо, все прекрасно. Трос жесткий, правда. Нива дергается немножко. Страшно вырвать ей кусок. До асфальта будем ползти, наверное, полчаса. А там уже до Туапсе по асфальту быстро доедем. Наверное. Если патрол не закипит. Надо будет на асфальт выйдем, вентилятор включить сразу напрямую. Напомните, если я состояние. По-любому греться будет. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beat.